Всем здорово, это опять мы. У нас началась по календарю весна. И я сегодня выдвинулся на природу, на канал Фрунзенский. Вот чуть-чуть тут сегодня погуляли. Прошлись через лес сосновый. Мимо кладбища. Сейчас вот стали на берегу реки. На берегу озера, вернее, стали сейчас на привал небольшой. Продолжают строить ударными темпами вот тот вот ЖК. То я был в ноябре, там ходил мимо, там только забор был, а сегодня уже тут уже первый этаж почти построили. Сейчас пожжем костерчик, а то что-то сегодня холодно. Хорошо, тут дров, благо, много сухих. А то тут возле воды совсем что-то дубак. По сравнению со вчера, сегодня прохладно. О, вроде пошло что-то гореть. Пошел процесс, на ветру дровишки погнали гореть. Крутимся, не можем отсюда выйти. Везде затоплено. Вторую тропинку уже проверяем. Нашли на самом выходе уже с этого самого с канала вот такой вот винтажный системник. Написано, судя по гарантии, написано август 2003 год. Вот тут ЛПТ порты, 2 компорта. Вот так он спереди выглядит. Сидером. Дисковода нету. Но уже не буду его курочить. Потом отдельно сниму разбор. И вот еще 2 шарика подшипника нашли. Такой вот был выезд. В дебрях жилмассива солнечного нашел 13-й телевизор. Но, блин, он сильно большой, просто тупо некуда его ложить. Сердце кровью обливается, но я его оставлю здесь. Сейчас откручу динамики. Вот забрал платку и провода. А это придется тут оставить. Для какого-то другого безымянного сталкера. Ну тут, сами видите, телевизор бы уже никак не втулился. Это я уже выгрузил даже часть. Братья-сталкеры таки медяху пропустили вот тут на катушке. И еще... Где тут было? И вот тут это еще. И, наверное, вот тут вот. Вот в этом пластиковом бочонке. Также еще нашел вот такие вот с окошком. Там, по-моему, или золото, или этот самый. Отковырял с одного динамика магнит. Со второго пока еще нет. Это мусор. И вот столько вот проводов. Всем здорово, это опять мы. Моя любимая жена сегодня на работе. А так как у меня пока в карьере пауза, то я сегодня куховарю. Сегодня будем готовить энчиладу. Закупился вот я на нее. И мы начинаем с чистки чеснока на соус.
Так вот меленько рубанем. Можно было бы, конечно, отварить куриные шеи с перловкой, но, как говорится, примитивизм приготовления примитивных блюд заставляет топтаться на месте, а я за развитие. Да, я думаю, энчилада будет вкуснее. Итак, высыпаем наш чеснок и обжариваем его на подсолнечном масле до того, как подрумянится. Добавляем ложку муки и хорошо перемешиваем. Теперь дальше добавляем либо кетчуп, либо томатный соус. Но мы добавим и того, и другого. Чуть-чуть кетчупа. Чуть-чуть вот такого томатного соуса. Очень вкусно и стоит недорого. 59 гривен за 0,5. Такой вот у нас получается. Может сильно густовато, добавить чуть водички добавим. Многовато водички добавил, конечно, сейчас. Ну ничего, сейчас выкипит. Ну такой вот соус у нас получился. Это пойдет наверх и под низ. Сейчас тогда начнем готовить этот самый начинку и основу. Нарезаем лучок и сладкий перец. Так, перца у нас, конечно, совсем мало. Не сезон сейчас. Можно было, наверное, вообще с ним даже не застегиваться. Ну уже ладно, а если по рецепту надо, то уже соблюдем все формальности и добавим сколько есть. Поджарился лучок. Так мы начинаем засыпать наши все ингредиенты. Первым у нас пошел фарш. Это у нас курячий филейный фарш. По акции сегодня был в Ларусе. Так, куском. Дальше кукуруза. Тут по рецепту полбанки, но мы мелочиться не будем, а закинем целую. Кстати, интересный факт. Кукуруза — это продукт, который не переваривается. Так что для особо экономных ребят можно его даже переиспользовать. Теперь еще засыпаем паприку. И теперь черного перца. Все дело перемешать. Вот так вот получилось. Это все после того, как перемешалось. Такая вот начинка. И микрофон у меня сел, так что придется орать по старинке. Сейчас тогда выключаю и начинаю готовить основу для начинки. За основу там есть специальные, конечно, листы энчилады, но у нас их нету, мы используем обычный лаваш для этого. Вот такой вот отличный плотный лавашек и стоит нормальных денег, а не как крыло от F-16. Накладываем начинку на край лавашика. И теперь вот так вот аккуратненько. Наверное, больше надо, мне кажется. Теперь так вот аккуратненько заворачиваем. И несем, кладем в нашу формочку. Так, раз, первый пошел. Так, получился один слой лаваша. И еще осталось вот столько вот начинки. Сейчас, наверное, сделаем второй. Еще целых 4 кусочка лаваша осталось. Так, ну так вот получилось по итогу.
Так, вот Теперь смазал ставим соусом между на слоями. 20 минут на 180 градусов. Не хватило немного Вверх-вниз. начинки, вот тут образовались пустоты. Ну, уже, как говорится, маємо те, що маємо. Сейчас тогда высыпаю оставшийся соус, притрушиваю сыром и ставлю в духовку. Так, ну вот так вот получилось по итогу. Теперь ставим На 20 минут на 180 градусов. Вверх-вниз. Так, ну вот так вот у нас получилось через 20 минут. Как говорится, став лайк, якщо теж любиш їсти. И руки наконец-то разобрать этот системник. Сейчас тогда план такой. Сейчас снимем крышку, проверим комплектность. Если там все комплектно, то тогда попробуем его включить, запустить. Что мы тут видим? Написано, что август 2003. Гарантия тоже вот до 2003 года. Тут вот все стандартно. PS на 2. Мышка Клава. USB тоже есть. Компорты. Вот это порт для джойстика. У меня такой был в первом компе моем. Тут вот как-то что-то какое-то от звуковухи торчит. Вот даже вот видеокарта даже есть отдельная с VGA разъемом. По счастливой случайности у меня как раз есть VGA-шный монитор. Сетевуха отдельная. Вот это вообще, если рабочая, то вообще себе оставлю, будет запасная, потому что у меня на компах интегрированная стоит. Так, спереди что тут? Спереди 52-скоростной CD-ROM LG. Вот такая вот тут штука под этим самым. Это вентилятор, я так понимаю, корпусной. Никогда такого раньше не видел. Дисковод тут. Ну, дисковода нету. И вот тут сбоку, это вообще для тех времен. Что-то новенькое, сбоку USB разъемы. Не видел такого. Сейчас тогда снимем крышку и посмотрим, что там внутри. Вы не поверите, но тут на первый взгляд все комплектно. Вот так вот. Какой-то интеловый проц. Видяха. Этот самый хороший, хороший блок питания код Gen 300-ваттный. Жесткий диск. Пыльный не... О, даже дисковод есть. Дисковод таки есть тут. Сейчас тогда планка памяти оперативной. Сейчас тогда более детально разберем, посмотрим каждую эту самую детальку. Я не знаю, сколько он там провалялся, конечно, в этом самом на улице. Неизвестно, работает он или нет. Так, оперативка. Первый DDR. 512 мегабайт. Ого. Ого, так тут видяха еще GP-шная. С вентилятором. NVIDIA. У меня в те времена, например, в 2003 году был комп с интегрированной видяхой. Первый комп у меня была видяха на 1 мегабайт. Cirrus Logic. Второй комп на Celeron 366 у меня была интегрированное видео. И только на третьем компе я уже сам себе докупал, там уже, который я сам себе покупал, уже там была GeForce 5200. Вот смотрите. TI 4200. GF, наверное, GeForce 4. 64 мегабайта видяха. Ну, неплохо по тем временам. Дайтона. Понять бы, что тут еще за этот самый... За материнка. Вообще непонятно. Не видно ничего. Так, сейчас будет квест с доставанием жесткого диска. Он тут с двух сторон на вот таких вот штуках дополнительно. Такие как санки. Вон вот такая вот штука. Так, жесткий у нас Samsung на 160 гигабайт. Параллель аташный. Со скоростью вращения 7200. Так, ну сейчас еще проц тогда. Сейчас еще снимем вентилятор, посмотрим проц.
Надо там продуть, бо очень пыльный. Итак, таки мы его одолели. Снял я этот вентилятор. После вот того слова на букву Е. Сейчас мы его продуем. Так, термопаста тут испарилась, конечно. Что за процессор? Тут сейчас надо посмотреть. Вообще маркировка куда-то уехала. Ага. Ага, вот что-то можно прочитать. Сейчас посмотрим, какой хоть сокет. PGA 700. 478 сокет. Так, ну маркировка там вообще нечитаемая была, но мне удалось по обрывкам надписи определить, что это Celeron 2,2 ГГц. Частота 4, и там 400 еще цифры, это, наверное, частота системной шины. Ну да, может, похоже на правду. В те времена так оно и было. Так, значит, сейчас тогда продуваем вентилятор, радиатор, собираем все обратно и пробуем запустить. Так, первым делом сейчас проверим, живой ли тут блок питания. Отсоединил пока материнку. И сейчас проверим. Так, подключили. И идем теперь сюда. Нажимаем кнопку Power. Опа-на. И шо? Она, по-моему, не работает. Ну, походу, нет. Походу, все. Факир был пьян, фокус не удался. Сетевуха Realtek. Тут, короче, CD-ROM проблема снять, оказывается. Тут оно от него идет провод впаянный. Вот такой вот. Не могу его вытащить вообще никак. Ну, попробую вытащить с конца материнки. Цель это самое, снять переднюю панель и проверить, идет ли там на кнопку Power питание. Но оно тут, CD-ROM его держит, переднюю панель не могу вытащить. Сейчас тогда вытаскиваю сидюк, снимаю переднюю панель и смотрю, есть ли питание на кнопку Power. Вот эта вот штука со стороны сидюка вообще никак не подавалась. Пришлось вытащить со стороны материнки. Вот этот вот штекер. Сейчас. Вот этот. Все, теперь по идее у нас ничего не держит переднюю панель. И мы сейчас ее аккуратно снимем и посмотрим, что у нас там подходит или не подходит к кнопке Power. И я понял, что держит. Что держит переднюю панель? Держит вентилятор. Прикручен. Так что его тоже придется открутить, чтобы снять переднюю панель. Так вот легким движением руки вытаскивается вентилятор. И крышка передняя легко снимается. Так, пылячка. Что у нас тут? Так, кнопка Power зелено-черная получается в этой косе. Идет. И вот она приходит на материнку. Так, ну сейчас выключим. Вот, ну, сейчас еще раз для верности попробуем. Только что пришло осознание, я ж питание с материнки-то отрубил. И жду, что кнопка Power будет работать. Сейчас воткнем его обратно и попробуем еще раз. Итак, попытка номер 2. Смотрите. Вот крутится, а потом останавливается. Короче, непонятно, работает оно или не работает. Опять оп. Вот этот не работает вентилятор, а вот этот работает. Ой, сейчас он не остановился. Так, подведем итоги. Вот я собрал все обратно. CD-ROM я вытащил, вентилятор этот тоже он не работает.
чтобы просто удобнее было отсоединять переднюю панель. Ну, в общем, сегодня уже, наверное, закончу. Уже в следующей серии буду дальше там с ним что-то делать. Итак, сегодня получилось установить комплектность, конфигурацию. Почистил его. Даже, как говорят автомеханики, пустил дым. Ну, пойду сейчас для приличия поработаю. Если вы досмотрели аж до сюда, хотел бы поздравить подписчиц и женщин в целом с праздником весны. Пожелать любви, добра, мира, счастья.